Что происходит при замене автомобильной резины и на какие основные моменты необходимо обратить внимание? При замене либо ремонте покрышек в первую очередь нужно проверить диск на отсутствие деформации, которые могут влиять не только на потерю давления в шинах, но и на возникновение дисбаланса всего колеса. При выявлении дефектов диск необходимо прокатать на специальном станке, восстановив его геометрические характеристики. После установки шины на диск следует обратить внимание на несколько важных факторов. Балансировка колес нужна для того, чтобы не было дисбаланса в колесе, который влияет на износ шины, на управляемость автомобиля. Но, естественно, если не балансированное колесо, то разбивается подвеска. Кроме того, очень важным является соблюдение требуемых для данной шины параметров внутреннего давления, влияющих на расход топлива, а также износ резины. Специалисты, кстати, рекомендуют накачивать колеса азотом. Преимущество азота в том, что при разности температур, зима, лето, резина не нагревается и нет разности давления из-за этого. Резина не нагревается и не меняется давление в шинах. И как следствие отсутствует риск взрыва при перегреве. Ну и самое главное, обязательно следует проверить покрышку на отсутствие проколов, деформаций или вздутий, так называемых грыж, а также боковых порезов. Ведь если простой прокол можно исправить установкой жгута, подчас даже не снимая колеса, то при наличии грыжи или бокового пореза ездить нельзя категорически, так как колесо в любой момент может лопнуть со всеми вытекающими отсюда грустными последствиями. В порезе, конечно, ездить нельзя. Это так же, как и при грыже. Если грыжу вовремя не отремонтировать, она может взорваться на ходу и может пойти ДТП. Однако не стоит торопиться с покупкой новой шины, так как ее, скорее всего, можно отремонтировать. А ремонт, между прочим, выйдет на порядок дешевле покупки нового колеса. Бывает, что порванные колеса практически новые, которые свой ресурс не отходили. После ремонта они выхаживают весь свой ресурс. Причем, если с ремонтом колес легковых автомобилей все более или менее ясно, то для более крупной техники понадобится соответствующее оборудование, которое есть только в специализированных шиномонтажных мастерских. Появилось оборудование, которое позволяет ремонтировать грузовые колеса до 500 мм шириной. То есть это огромное колесо, полметра шириной. Это то есть сельскохозяйственная техника, спецтехника. Ремонтопригодность покрышки, конечно, зависит от повреждений, которые бывают совершенно разными. Но в большинстве случаев трудностей не возникает. Боковые порезы ремонтируются по новой технологии, когда заваривается изнутри заплатка и снаружи термопрессом, который дает гарантию для дальнейшей эксплуатации резины. Гарантия дается где-то около 10 тысяч пробегов. Тем не менее, следует помнить, что любое отремонтированное колесо безопаснее, конечно, не ставить на переднюю ось транспортного средства. Касается это бокового пореза или грыжи, которые иногда появляются самым таинственным образом. Появляется в основном при ударе. Происходит удар диска на покрышку и разрывается внутренний корд. И вследствие этого вылазит грыжа. Ее, конечно, надо сразу уже исправить, усилить это место специальной заплатой кордовой. И она также служит дальше. В отличие от устаревшего двухэтапного способа, когда процесс ремонта бокового пореза или грыжи осуществлялся около суток, эта процедура теперь занимает от 1,5 до 3 часов, и колесо сразу же готово к использованию. А ожидание покажется еще короче, если в автокомплексе есть место, где можно попить кофе или недурственно перекусить, пока специалисты занимаются вашим железным конем.